Срочная реакция. 30 минут. Ну, бля. Я уверен, что ему понравилось. Я уверен. Ну, блядь. Ой, я случайно вышел. Грядущего лета. Со всем уважением к Альфредову, к Джонни Бигудин, но, блин, слишком долго. Лютый состав. Лютый, да. Дикий коллаб. Мелшер. Что ж там 30 минут было? Не знаю. Чё? Это такое. Что-то будет, короче говоря. Блин, честно говоря, странная херня. Я думал, что-то будет, короче, хитовое реально. А это такое, ну как бы... Короче, не знаю. Ну, нормально, вот брат Артура нормально поет. Ну, подождите, меня еще не было. А, или был? Не было еще меня. Сейчас я буду, тогда ценят. Я не могу понять просто даже... Что-то ни хера. То ли башка не соображает сегодня. Может, она мне всегда не соображает. Тут песня о вреде курения. Пятерка Да. ж курить не бросил. Ну, так мы плохой пример. То, что не нужно делать, то, что не нужно повторять. Типа, ребят, оставьте мне вот все вот эти вот зависимости, которые существуют. Я возьму их на себя. Вот вам не надо даже лезть туда. Я сам возьму это. Пускай я умру от рака, стоя раком на смертном одре, чем вы это будете делать. Я проверяю это все. Я крыса подопытная. Игорь бросил курить пятерка. Нет, не получилось. Но, уже таблетки я купил. Все будет. Курил вроде бы до последнего. Еще вот я его видел, он вроде бы выйд. Пока курить. Ну не факт. Короче, что песня о вреде курения или... О вреде. Или типа наоборот кури. О вреде. Или какая-то фигня типа иронизировать над этим. Ну, не знаю, я даже представить не могу, что какой-то человек может посмотреть этот клип, послушать эту песню и такой: ой, ебать, круто курить, пойду курить. Да это ж бред полный. Нет, 100% люди посмотрят и скажут, типа, блядь, да это же долбоебы. Ни в коем случае курить никогда в жизни не буду, чтобы не становиться таким. Да, как там Мелшер Жек Луни, ну, условно говоря. Кури, не кашляй. Парень. И типа, кури, не кашляй, все равно типа ты сдохнешь. Вот, кури, не кашляй и сдохнешь пораньше. Вот, ну, не проживешь крутую жизнь. В этом посыл был. Да. 12 часов назад почти 30 тысяч просмотров. Фуга ТВ. Спасибо большое, Артемчик. Спасибо тебе большое. Комментарий от Артемчика. Ну, лично для меня припев очень плоховат, слишком прост. Даже когда ты на стриме делал треки на DR как-то и пятки лучше звучит. Ну, во-первых, почему даже когда на стриме? Ну, я как бы частичку души вкладывал в эти треки, когда их создавал на стриме. И они реально хорошие. Я могу сказать, вот те полуфристайл треки на днюхе, они прикольные. Мне не нравятся. Я могу спокойно послушать и такой: нихуя, блядь, это я выдал? Ебать, я крутой. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально поздоровался. Курил. На жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, после игр да ну. Не заметил по запахе или. Так, ладно, это мы уже слушали. Сейчас хочу еще комментарии какие-то услышать. А! Про меня ничего не сказал? Ссылка в описании. Чё? И про Женю ничего не сказал? Ну, блин, так бы, как бы, в своем стиле нормально вроде звучит. Все хорошо. Вроде бы прочитали. Но, честно говоря, даже мне что-то на сей раз без обид, но как-то пятерка и Мелшер меньше понравились. Артура, Джек Луни и брат Артура, тоже Игорь, как-то получше зачитали. Почетче спели, хоть как бы два как раз самые эти центровых героя как бы должны были спеть получше. Ну ладно, фигня.
Но мне просто что-то больше зашло. Вот. Джек Луни от Тура. Со своим пушечным голосом, конечно. Ну, у Джек Луни ништяк голос здесь, да. Спасибо. Спасибо большое за честную рецензию. Я согласен с вами на 100%. Мелшер что-то с Кириллом, ну Подкачали, как-то подкачали, не да. знаю я. Подкачали. Как-то слабо. Да. Курево, не курево, это ладно. Не, ну у Кирилла реально ущербная панча. Жопа. Курил. Позавтракал дымом, им перданул. Ну это же просто пиздец. Это ёбаный пиздос. Я слов найти не могу. Спасибо большое, спасибо большое. На рандом запятые ставишь? А что я там сделал? Спасибо большое за честную рецензию, я согласен с вами. Бля, не, я просто хотел другое написать, но написал на 100%. Все равно все курят, ну как бы. Каждый, глядя друг на друга, кстати, старается парить вот эту вот хрень. Да, это я согласен на 100%. Банан, дыня, там, клубника. Банан, что с твоим голосом? Дыня! Просто потому что надо там перед друзьями там показать, что я тут. Не, ну если так люди делают, то это, ну, долбоебы. Вот я по-другому не могу сказать. Максимально слабохарактерные люди, у которых нету вообще своего мнения никакого. Тут немножечко все-таки по-другому это работает. С этим. С этой штуковиной я ей дышу. Блин, ну. Лайк поставил. Ну как бы не знаю. Все, монетку кидать? Курил, что с твоим голосом? Кирилл, я реально поздоровался. Орел выпал. Ну, короче, понятно, да? Блять, комментарии, точно, комментарии. Да. Как это любого другого трека на канале Фуга ТВ, ожидаю мотивацию победить рак и заставить его свести на... Что? Свистеть на горе. Свистеть на горе. Это что такое? Я не выкупил панча, слишком сложно. Как же охуенно, я знал, что босс скрывает свой талант, но лучше бы и дальше скрывал. Я не курил больше года, но после просмотра этого клипа я начал брать в рот. Здравствуйте, Кирилл, спасибо за такой трек. Ладно. Клип настолько охуенный, что боюсь даже слушать это творчество. Мой дед долгое время был парализован, но после этого видео он встал, заплакал и скинулся. Спасибо, что возвращаете людям движение. А что, скинулся на сигареты или на что, не понял? Я страдал от запора 2 недели. Послушал 5 секунд этого шедевра и обдристался. И обдристал все на месте. Спасибо. Лечит лучше любого слабительного. Гении зачастую уходят рано. Я боюсь, что ты всех нас переживешь. После прослушивания данного трека моментально бросил курить и перешел на тяжелые наркотики. Осуждаю, ни в коем случае не одобряю. Мой отец услышал, как я слушаю этот трек и погиб от сердечного приступа. Это замечательно, ведь он оставил мне наследство. Теперь я смогу оплатить залог за моего брата, который дожидается суда за изнасилование. Спасибо за воссоединение семьи. Осуждаю. Клип мега имбовый, если закрыть глаза. И если слушать, то лучше всего без наушников и звука. Спасибо Кашлю, что пожертвовал своей карьерой ради этого шедевра. Спасибо, босс, за этот шедевр. Дед был глухим и не мог ходить. Но когда я включил этот невибический трек, дед встал из кресла, под бит прыгнул в окно. Спасибо, босс, за такие шедевры. Деду очень понравилось ваше творчество. Песня не началась, но я сразу понял, что талант этим парням надо скрывать дальше. Послушал хит от того бомбезного клипа, взорвались легкие от гениальности, кринжа. Бомбезный трек. После включения данного шедевра мой друг много лет, борющийся с депрессией, нашел в себе силы прекратить борьбу. Настолько круто, что дослушал без звука. Мой дед лежал в больнице, он был на грани. Я включил этот трек, и он отправился парить на небеса. У меня горе в семье, мы потеряли моего младшего брата. Мы долгое время горевали и не могли его найти. Но после прослушивания трека пропал и я. Да.
Спасибо за данный шедевр от Минздрава. После такой песни и клипа никто не притронется к электронным сигаретам, чтобы не повторить такую же песню. Как человек с хорошим слухом скажу, что у меня его больше нет. Да, конечно, хочу бросать, конечно. Если поставить скорость на 1.5, то быстрее закончится. Когда я открыл клип и послушал несколько секунд, мои вены просто вскрылись от этого шедевра. Посмотрел клип, встал из-за стола, подошел к окну, закурил, много думал, плакал. Спасибо легким за то, что пожертвовали собой ради этого шедевра. Спасибо огромное, я всю свою жизнь был против курения, но после вашего трека мне захотелось закурить в последний раз. Трек тотальная раскидалова. Мне очень понравились панчи на 8.11. Очень остроумная... Ну ладно, понятно. Спасибо, я смог без проблем покакать благодаря этому треку. Запор сняло как рукой. Вот бы вы все вступили в клуб 27. И мы больше никогда не слышим. Хороший. Этот трек настолько офигенный, что даже музыкальные площадки его не выкладывают. Я под этот трек пошел в тир, с первого выстрела попал. Красавчик, когда слышу эту песню, плачу. В душе гордость за то, что русская, нужно еще больше таких песен. Как же гениально кашлял кровью из ушей уже на 5-й минуте. После прослушивания данного трека сразу скупил себе книжки, сигареты, сразу сдох, спасибо вам, ребята. Помню, как в 90-х в детстве с пацанами после школы слушали этот легендарный трек и передавали его друг другу по экпорту. Спасибо за детство. Подошел... Ладно. Спасибо вам за то, что пожертвовали легкими. Спасибо, я был в коме, посмотрел от начала до конца. Легенды творят чудеса. Джек Луни тут прям зажег, как Оксимирон на всех фитах забирает внимание, так и тут Джек Луни забрал все внимание. Пятерка не скрыл талант петь прекрасные песни для своей аудитории. Благодаря этой песне я тоже не начал скрывать свой талант, осуждаю. Для тех, кто не выкупил. Песня «Кури, не кашляй» — это зависимость... Блять, что это такое? Спасибо Жраку Луни, что вывез этот хит своим присутствием. Песня не закончилась, как ко мне уже приехали копы и офигели от данного трека. Я все время думал, что у пятерки есть талант, а оказалось его нету. Во время игры в покер с друзьями слушали этот шедевр, потом один из друзей сказал «Вскрываемся!» С ним все согласились. Этот трек вскрыл не только... Ага. Я так давно не слышал хорошую музыку, надеюсь, что скоро услышу. Спасибо за то, что каждый следующий трек неординарнее и интереснее. Чего, блядь? Интересно, это Стёп или реально так он считает? Кирилл, 27 лет, с 3-летнего возраста, однако теперь, когда хочу посмолить, слушаю эту песню и сразу хочется блевать. Выработал рефлекс и бросил. Спасибо вам, вы спасли мою жизнь. Теперь, когда я буду кашлять, я всегда буду вспоминать этот трек. Спасибо. Я не курил всю жизнь, но после этого трека я начал задумываться о тяжелых наркотиках. Осуждаю. До этого трека я ни разу не брал в рот, но после прослушивания взял в рот высоковольтный кабель. Теперь я не кашляю, спасибо. Песня топовая, особенно если слушать без звука. После этого клипа мысль курить пропала навсегда. Ну и так, по мелочи, я теперь в психотерапевтической больнице с маленькими шансами на выживание. Спасибо за творчество. Вот уже 35-й год у меня была хроническая астма, но после этого гениального шедевра от величайших музыкальных исполнителей вселенной я наконец перестал кашлять. Спасибо. До этого трека я вел здоровый образ жизни, теперь начал курить, и мне сказали, я долбоеб, у меня нет семьи, спасибо. Слушаю этот шедевр уже 2 часа. Думаю включить звук. Пятерка, спасибо, у меня был запор. Спасибо за трек, у меня был рак. Я должен был умереть через неделю, но после прослушивания этого шедевра решил сразу застрелиться. Ладно, короче, хайп. Я уже заебался, серьезно. Жестко. Блять, ну я сколько раз говорил. Вы понимаете, вы стебете больного человека. У меня диагноз, у меня даже есть бумажечка, где написано. Вот мне врач от руки писал. Вот, если вы не верите. Да, блядь. Вот, врач писал про то, что у меня дислексия. Поэтому нельзя смеяться над людьми, у которых какие-то есть проблемы, какие-то заболевания. Вы ж меня обижаете этим, вы не понимаете?